Всем привет на канале Стройвагон ТВ. Сажа не так безобидна, как может показаться на первый взгляд, и поэтому ее скопление в больших количествах приводит к растрескиванию и разрушению кладки, в результате чего пламя может вырваться наружу и привести не только к задымлению помещения, но и к пожару. Поэтому очень важно избежать большое скопление сажи и регулярно вычищать ее из дымохода для длительной и безопасной эксплуатации печного устройства. Сажу легко можно удалить из дымохода с помощью специальных химических средств, которые вы без труда найдете в строительных магазинах под разными названиями и торговыми марками, как, например, средство для чистки дымохода Полено Трубочист. Средство выпускается в виде брикетов и брусков. Во время сгорания этот препарат выделяет летучие вещества, которые вызывают осыпание отложений сажи на поверхности. Полено Трубочист лучше всего подходит для профилактики образования сажи в дымовой трубе и на внутренних стенках печи. А также такой препарат предупреждает возгорание сажи, которое, как вы все знаете, может привести к пожарам. Практика показала, что наиболее эффективным является препарат при работе с кирпичными дымоходами и печами. При этом необходимо учитывать, что использовать такой препарат следует не реже 2 раза за отопительный сезон. При сжигании препарата выделяются летучие вещества, которые будут активны еще в течение 2 недель. И в течение этого времени сажа будет улетучиваться вместе с дымовыми газами в атмосферу или осыпаться вниз. Поэтому от вас потребуется после окончания топки осмотреть дымоход, убрать опавшую сажу и почистить топку. Также очень хорошо зарекомендовало себя чешское средство для удаления сажи из печей и каминов под названием Каминниче. Средство продается в небольших картонных упаковках, в которых находятся пакетики с химическим средством. Каминниче без труда удалит слой сажи толщиной в 2 или 3 мм. При сжигании этого средства в топке печи происходит реакция, в результате которой сажа превращается в оксид и, полностью сгорая, даже не образует пламени. Перечисленные мною методы удаления сажи из дымохода являются, несомненно, очень эффективными в борьбе с предотвращением скопления сажи в большом количестве в печах и дымоходах. Такие средства помогают очистить дымоход в тех случаях, когда толщина сажи на внутренних стенках печи и дымохода не превышает 3 мм. И как вы уже успели заметить, их больше всего следует использовать в целях профилактики для предотвращения забивания печи и дымохода сажей. Когда печь уже дымит в помещении и при этом наблюдается критическая нехватка тяги, это признаки того, что толщина слоя сажи на внутренних стенках печи и дымохода намного больше 3 мм. И такие средства для выжигания сажи уже вам ничем не помогут. В таких случаях необходимо использовать уже традиционные методы очистки печного устройства от сажи, как, например, частичную разборку печи, использование металлических щеток и металлической ложки.